7 июня председатель Кабинета министров Акылбек Джапаров прибыл с рабочей поездкой в город Сочи для участия в очередных заседаниях Евразийского межправительственного совета, Совета глав правительств Содружества независимых государств. Одной из первых встреч Акылбека Джапарова прошла с председателем правительства Российской Федерации Михаилом Мишустиным. В ходе встречи стороны обменялись мнениями по расширению кыргызско-российского взаимодействия во всех важных направлениях сотрудничества. Кроме этого, главы правительств обсудили практическую реализацию договоренностей, достигнутых в ходе официального визита президента Кыргызской республики Садыра Джапарова в Российскую Федерацию в мае текущего года. Более чем уверен, что с учетом наших возможностей и намерений мы и дальше будем реализовывать наш имеющийся большой потенциал по доведению двухстороннего товарооборота и инвестиционного сотрудничества до более высоких показателей. Как вы знаете, 29 марта 2023 года в Бишкеке мы с Алексеем Логвиновичем провели 24-е заседание Кыргызско-российской межправительственной комиссии, которое прошло весьма в конструктивном ключе. Были рассмотрены основные направления экономического взаимодействия, включая существующие актуальные вопросы, подписали ряд соглашений, представляющих взаимный интерес, и обозначили ориентиры кыргызско-российского сотрудничества на текущий год. В январе-апреле объем взаимной торговли увеличился на 16%, составил почти 85 миллиардов рублей или более 92 миллиардов киргизских сомов. Для национальных валют и взаиморасчетов, что очень важно, достигло 70%. И спасибо в том числе Акылбек Усенбековичу, вашей команде, что все это стало возможным. Мы продолжим повышать этот уровень. В рамках Российско-Киргизской межправкомиссии принимаются очень серьезные, взвешенные, комплексные решения, которые необходимы для дальнейшего наращивания торгово-экономического взаимодействия. И, Акылбек Усенбекович, хочу вас поблагодарить за то, что вы лично возглавляете межправкомиссию. С нашей стороны, Алексей Логвинович. Есть очень большой потенциал для запуска новых совместных проектов. Это и в области цифровой экономики, в области транспорта, логистики, промышленности, агропромышленной кооперации, налогового администрирования, много-много всего. В этот же день председатель Кабинета министров принял участие в заседании Евразийского межправительственного совета в узком составе. В повестке заседания было обозначено 10 вопросов, в том числе в сфере дальнейшего развития свободной торговли, регулирования алкогольного рынка в рамках ЕАЭС, интегрированной информационной системы в цифровой повестке электроэнергетического рынка Союза. Так, за 3 месяца текущего года по сравнению с аналогичным периодом прошлого года наблюдается рост промышленного производства в Кыргызстане на 7,6%, в Армении 3,6%, в Казахстане 2,8% и в Беларуси 1,8%. Производство сельскохозяйственной продукции в ЕАЭС в 2023 году также демонстрирует стабильный рост. Прирост в первом квартале составил 2,9%. Рост наблюдается во всех странах Союза. В первом квартале 2023 года взаимная торговля товарами в Союзе увеличилась больше, чем на 20%. Объем взаимной торговли Кыргызской республики с государствами-членами ЕАЭС составил более 825 миллионов долларов. При этом экспортные поставки в страны Союза увеличились на 13,3%. Мы здесь собираемся не для того, чтобы просто пообщаться, посмотреть в глаза друг другу, так интересно провести время на берегу моря. Для нас главное содержательное наполнение всех этих форумов, встреч, заседаний. И мы с удовлетворением можем констатировать, что содержательное наполнение очень такое удовлетворяет нас. Принимаются важные документы, достигаются важные договоренности, что однозначно говорит о том, что мы идем вперед, мы совершенствуем наше сотрудничество в интересах всех наших государств и настроены и далее укреплять наше взаимодействие. Многие наши программы и концепции там рассчитаны на период до 2030 года. Уже на следующий день под председательством главы Кабмина состоялось очередное заседание Совета глав правительств Содружества независимых государств. На повестке дня было обозначено 3 основных вопроса, в ходе рассмотрения которых состоялся обстоятельный обмен мнениями по актуальным направлениям экономического взаимодействия. По итогам заседания Совета СГП СНГ подписан ряд важных документов. Продолжение нашего заседания в широком формате
мы подписали ряд важных документов, нацеленных на дальнейшее развитие многостороннего сотрудничества в рамках СНГ. Наиболее значимым является подписание соглашения о свободной торговле услугами в учреждении, деятельности и осуществлении инвестиций. Работа над его проектом велась на протяжении порядка 10 лет совместно с исполнительным комитетом и государственными участниками. Выражаем уверенность, что соглашение будет способствовать обеспечению устойчивого развития зоны свободной торговли СНГ услугами и товарами, а также созданию благоприятных условий для дальнейшего роста экономики государств-участников Содружества. Поездка главы Кабмина была насыщенной. Акылбек Джапаров провел ряд важных встреч в рамках рабочей поездки. Он провел переговоры с генеральным директором Государственной корпорации по атомной энергии «Росатом» Алексеем Лихачевым. Стороны обсудили весь спектр вопросов двустороннего сотрудничества, включая рекультивацию урановых хвостохранилищ, атомные станции малой мощности и ядерную медицину. По итогам переговоров между Минздравом Кыргызской республики и «Росатомом» подписан меморандум о взаимопонимании о сотрудничестве в применении неэнергетических атомных технологий в здравоохранении. Поздравляем с подписанием меморандума. Кроме этого, на полях заседания Евразийского межправсовета глава Кабмина встретился с премьер-министром Кубы Мануэлем Морейро Крусом. Акылбек Джапаров отметил необходимость активизации двухстороннего сотрудничества по широкому спектру, в особенности в торгово-экономической сфере, для увеличения объемов двустороннего товарооборота. Уважаемые коллеги, друзья, Конституционного совета и Совета глав правительств. Акылбек Джапаров с главами делегаций стран Евразийского межправительственного совета и Совета глав правительств СНГ встретился с президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. В ходе встречи Акылбек Джапаров отметил успешное проведение первого заседания Совета глав правительств СНГ в год председательства нашей республики. Вместе с тем, сегодня мы стоим перед непростыми вызовами и задачами, но также и перед возможностями и перспективами. Важно воспользоваться этим моментом, чтобы активизировать работу над укреплением наших интеграционных связей и торгово-экономического сотрудничества. Совместные усилия по развитию торговли, инвестиций и экономической интеграции открывают новые горизонты для наших предпринимателей и способствуют устойчивому экономическому росту. Важным в текущих условиях представляется расширение объемов использования альтернативных валют во взаимных расчетах – рублей, сомов, юаней, а также золота. Раньше в Советском Союзе наша валюта рубль обеспечивалась золотом и драгоценными металлами. И это правило было известно всем. Затем, как известно, эффективная система была заменена на нынешнюю финансовую систему и создала условия для доминирования одной валюты в международных расчетах. Еще раз хочу отметить, что нам нужно поработать в этом направлении и вдобавок к этому активизировать совместную работу над развитием транспортной инфраструктуры и логистики между нашими странами. Кроме этого, председатель Кабмина выступил на пленарной сессии Евразийского конгресса, также на полях заседания Евразийского межправительственного совета, Совета глав правительств Содружества независимых государств прошел второй молодежный форум стран ЕАЭС и СНГ, старт которому был дан в прошлом году в Кыргызстане по инициативе президента Кыргызской республики. Уважаемые заместители глав правительств презентованы. Рахат Батырбекова, Руслан Бараненко, ЛТР. Итоги недели.